Здравствуйте, мы находимся в выставочном центре Крокус Экспо, где проходит выставка каминов. Я представляю компанию «100 печей» и проведу для вас обзорную экскурсию. Покажу вам самые лучшие экспонаты, на которые стоит обратить внимание. Мы с вами находимся у стенда компании «Мета», которая производит печки стальные, чугунные топки, а также изготавливает облицовки из натурального искусственного камня. В нашем салоне представлены модельки печей каминов. Интересны они тем, что у них достаточно высокая мощность. Изготовлены они из стали, также могут быть изготовлены из чугуна, то есть очень хорошее соотношение цены-качества. И так как производитель работает над их дизайном, улучшает их, то с каждым годом они становятся все лучше и лучше. Вот в данном случае на выставке они представили новую модельку «Енисей». То есть если мы посмотрим, форма «Енисей» уже совсем другая, конвекционный кожух совсем другой, и выглядит она очень-очень интересно. Мы обязательно ее поставим в наш салон. Мощность этой печи 11 киловатт. Вот не знаю, сколько будет стоить «Енисей», новая моделька, но в предыдущем корпусе данная модель стоит порядка 21 тысячи рублей. Я считаю, что это очень хорошая цена для такой мощности. Если посмотреть на обзор, то мы видим обзор огня с трех сторон. Внутри идет футировка из шамота, также чугунная колосниковая решетка, системы чистое стекло, также система длительного горения присутствует, ниша под дрова, где дрова могут подсыхать и до нужной влажности. Очень интересное развитие компании и ее стремление усовершенствовать уже имеющиеся модели, которые действительно очень хорошо продаются и очень здорово востребованы. Компания «Мета» представила на выставке облицовку «Троя», которая выполнена из архитектурного камня желтого доломита. Если мы посмотрим, здесь идет вот натуральная балка из массива. И укомплектована она топкой «Эльба». Хочу отметить, что продукция фирмы «Мета» отличается невысокой стоимостью и достаточно хорошим качеством. Топки фирмы «Мета» очень достойно выполнены, то есть там используется хороший французский чугун и очень востребована среди наших покупателей. В данном случае мы видим облицовку «Рондо», которая представлена в камне «Мета Стон». Это искусственный камень. Укомплектована эта облицовка топкой «Панорама 800», то есть ширина топки идет 80 сантиметров, полностью чугунная. Также мы видим, что имеется подъемный механизм. «Мета» использует подъемный механизм на цепях. Немножко шумно открывается дверка, но тем не менее соотношение цена-качество просто непревзойденное. Находимся у стенда компании Global Камин, и за год у них произошло серьезное развитие. Они разработали новые облицовки «Андалузия», также представили новые облицовки из массива мрамора португальские. Ценник облицовки достаточно доступный, к примеру, из массива мрамора 117 тысяч за такую облицовку. На сегодняшний день это очень выгодная цена. Если посмотреть внимательно, качество обработки мрамора очень достойное, и я очень рекомендую данные облицовки португальской фирмы для покупателей. Они также укомплектовываются топками Invicta и Fabrilor, которые представляет компания Global Камин, которые мы уже продаем более 1,5 лет. Они зарекомендовали себя, достаточно неплохое качество, то есть соотношение цена-качество. Топочки полностью чугунные,
различные по ширине стекла, то есть и 70 сантиметров, и 80, и более. Сейчас находимся у стенда компании «Ромотоп», где они также представили свою продукцию. Остановиться, я думаю, стоит нам на нескольких печах, каминов, которые они представили. Это модель «Кориана», она представлена в нашем салоне, очень хорошо востребована. Печка может быть представлена в разных цветах керамики, а также в натуральном камне талькохлориде. В чем преимущество этой печки? Внутри она футирована шамотом. Печка стальная, мощность печки 8 киловатт. И основное преимущество, что это уже готовый печь-камин, который мы устанавливаем, подключаем дымоход, и печка функционирует. Как преимущество также это широкое обзорное стекло, порядка 70 сантиметров, которое ничем не уступает каминной топке. И за стоимость порядка 50 тысяч рублей вы получаете уже полноценный отопительный прибор и наслаждайтесь игрой пламени. В этом году компания «Ромотоп» представила модель «Риана» в керамике. То есть мы видим, что керамика не только в верхней части самой печки, а также по бокам. Мы видим, что изменилась сама дверка. Также появилось затемнение рамки, и достаточно интересно она смотрится в новом исполнении. Я думаю, стоит запечатлеть это, потому что мы также будем ее представлять в наших салонах. И я думаю, что она будет пользоваться успехом у наших покупателей. В этом году также компания «Ромотоп» представила новую модельку «Алтея». Она очень доступна по цене. Мощность этой печки 9 киловатт. Также выпускается в разных цветах керамики. Мне кажется, это отличное соотношение цена-качество. И если мы обратим внимание, у нее очень хороший обзор стекла. Также эта печка оснащена системой «Чистое стекло» и системой длительного горения. То есть мы видим на фасадной части дверки две регулировки. И мы можем регулировать пламя, и печка может работать в системе длительного горения, что немаловажно на сегодняшний день для наших покупателей. Также компания «Ромотоп» представила новую модельку «Брота». Она на выставке представлена в таком вот бежевом мраморе. Преимущество печки — невысокая цена, мощность у нее получается 9 киловатт. Также, это достаточно мощная печка. Система «Чистое стекло», система длительного горения, также ниша под дрова в нижней части печки. Вы закладываете дрова, и они там подсыхают до нужной влажности. Подключение дымохода может быть верхнее, а также может быть заднее, что также немаловажно, потому что не все покупатели готовы устанавливать печь с исключительно верхним подключением дымохода. Мы сейчас наблюдаем модельку Стромполи. Это поворотная модель. Этот печь-камин устанавливается, как правило, в какой-то такой центральной части комнаты. Очень интересное исполнение может быть в керамике. Выполнен корпус печки. Также может быть разных цветов. Он может быть покрашен в серый цвет, также в коричневый. В данном случае печь выполнена из камня. И сама топочная часть печи, она поворотная. Мы можем видеть, насколько это легко. Топочка фиксируется в нескольких положениях. Также компания «Ромотоп» имеет собственное производство труб, и мы можем посмотреть, насколько легкий ход будет самой топки относительно дымохода. Также очень большое обзорное стекло. Мы видим тут вот элементы шелкографии, ручка у нас
уже скрыто. В этой печке комбинация идет стали и чугуна, и также задние стенки и бока внутренней части топки футированы шамотом, что тоже очень красиво смотрится. Система чистое стекло работает очень здорово. В нашем салоне представлена такая печь, она представлена в керамике бордового цвета, и мы сейчас подойдем к такой печи. В магазине 100 печей города Краснодара представлена модель Стромболи в керамике бордового цвета, но в данном случае мы видим модельку Стромболи предыдущего поколения. То есть мы видим здесь ручку, которая не скрыта. На фасадной части мы видим регулировки подачи воздуха на горение. Эта моделька имеет практически те же самые функции, но стоит немножко дешевле, что может быть весьма привлекательно для наших покупателей. Находимся у стенда компании «Домотехника», и сегодня нам поможет провести обзорную экскурсию по продукции Михаил Куконин. Михаил, расскажите, пожалуйста, о бренде Supra и решетки дров. Да, обязательно. Здравствуйте, дорогие дамы и господа. Начнем мы с того, что бренду Supra в этом году исполняется уже фактически 138 лет. Да, не маленький срок для производителя. Как вы понимаете, для того, чтобы компания могла так долго удерживаться на этом горячем рынке, нам нужно обязательно производить качественный продукт, комфортный в использовании, безопасный и, естественно, очень красивый. Мы находимся с вами перед классическим камином компании Supra, который называется Miribel, с топкой Universe, которая будет находиться у нас внутри. Сделан он из желтого Эдельрока. Эдельрок — это минерально-композитный камень, который имеет свои уникальные свойства по отношению к обычному камню. Значит, какие это свойства? Во-первых, он пылеотталкивающий, то есть он не собирает пыль, так как это делает обычный камин. Во-вторых, этот камень прекрасно чистится, моется. Мы рекомендуем в случае любой грязи, которая может накапливаться, да, на камине, пробежал ребенок, запачкал, мы оставили след от ботинок на нашей облицовке, все это можно очистить. Делается это крайне просто при помощи обычной зубной щетки, уксуса и тряпочки с водой. Все, больше ничего вам не нужно. Удивительно, да, что камень можно чистить уксусом, потому что этот камень на самом деле не простой камень, хочется сказать золотой, он золотисто-песочный. Внутри этого камня находится специальное тонкое силиконовое армирование, и сам он по себе не содержит щелочи. Поэтому он и чистится уксусом, потому что уксус не входит в реакцию с щелочью. Поговорили о его практичности, рассмотрим теперь его дизайн. Сбоку у нас будет сделана ниша, которую можно использовать для того, чтобы ставить в нее различные предметы интерьера. Вместе с тем, просматриваемость этого камина возможна как напрямую, так и сбоку. Ну и не забываем о том, что балочка на этом камине выполнена из ирока. Ирока — это африканское дерево, которое мы используем исключительно для производства наших замечательных каминов и печей. Теперь, что касается топки. Давайте посмотрим с вами в сердце этого удивительного камина. Топка, которая здесь представлена, это топка третьего поколения модели Universe. Более того, эта топка не просто Universe, но еще и Universe Pack. Она позволяет вам
получать максимально чистое стекло за счет того, что система чистое стекло будет у вас омываться предварительно нагретым потоком воздуха. Мы называем даже эту систему системой прозрачного стекла. Что же будет происходить у нас внутри? Воздух, который будет поступать нам с улицы, оказывается внутри топочной камеры. За счет рампы дожига дымовых газов, опять же, который предварительно нагревается. Сзади этой топки у вас будет находиться гофрированная труба, по которой этот горячий воздух будет проходить. Он будет попадать на рампу дожига дымовых газов и красиво воспламеняться полностью по периметру этого замечательного оборудования. Опять же, не могу ничего не сказать про систему клапана байпас в комбинировании с уникальным дефлектором, который называется технологически Inoxis THR. Михаил, а расскажите, пожалуйста, о дополнительных регулировках и о системах двойной, тройной корпус. Для чего все-таки фирма Supra придумала эти технологии? Что это дает именно для конечного потребителя? Очень хороший вопрос, замечательный вопрос. Что нужно человеку, который покупает камин? В первую очередь, зачастую люди думают о дизайне, о красоте, но не всегда они задумываются о безопасности и о комфорте. Я считаю, что, может быть, это и правильно, об этом должен заботиться производитель. Соответственно, тройной корпус, который мы используем на наших топках, в частности, на модели Universe, нужен именно для этого. Значит, как работает система тройного корпуса? Изначально у вас будет сварной корпус из картеновой стали, внутрь которого мы будем вставлять либо чугунные пластины, как мы это видим здесь на нашем стенде, футировка топки чугуном, либо мы можем точно так же вставлять кирпичи шамотные внутрь нашей топки. Для чего все это делается? Для того, чтобы человек мог выбрать с точки зрения дизайна то, что ему нравится. Поговорили с вами о двух корпусах, но третий корпус, который мы используем, так называемый либо защитный корпус, который может защищать нашу топку от перегревания, то есть позволяет снизить температуры на внешних контурах топки, а также позволяет вам при помощи патрубков для разводки горячего воздуха обогревать не только каминный зал, в котором установлен наш замечательный отопительный прибор, но еще дополнительных 4 комнаты. Вот, в принципе, коротенько и именно с точки зрения покупателя. Да, это действительно очень важно. И нужно добавить, что топки идут в различных комплектациях, премиум, а также пак. Расскажите, пожалуйста, кратко, в чем будет отличие премиум и комплектации пак для покупателей? Хорошо, с удовольствием. Значит, топки класса премиум. Изначально это не только интерьерные решения, но еще и хорошие отопители. Однако топки класса пак имеют некоторые преимущества не только по отношению к конкурентной продукции, но также по отношению к самим по себе топкам Universe. Что это значит? Если в топке премиум у вас будет использоваться обычный дефлектор, да, отражатель, каминный зуб, называйте его как хотите, из нержавеющей стали, то в топках класса пак мы будем использовать не один дефлектор, а 2 дефлектора. И производиться они будут не просто из нержавеющей стали, которая, кстати, у нас будет с 18% хрома, 11% никеля, но еще и с вермикулитом, с пластинами из вермикулита, которые будут устанавливаться на наш дефлектор сверху. Таких дефлекторов будут 2, с левой и с правой стороны. Если в топках класса премиум у вас будет просто заслонка, шиберная заслонка, да, или заслонка патрубка, опять же, есть различные варианты названия. В топках класса пак у вас будет замечательный клапан байпас, который полностью будет открывать вашу топку и позволять вам использовать ваш камин не только зимой, когда вы хотите обогревать ваше помещение, но и летом, когда вы хотите просто наблюдать красивый интерьерный огонь. Мы сейчас находимся у замечательного камина, который укомплектован топкой фирмы Решелли дров, и Михаил с удовольствием нам расскажет о нем. Более того, мы предлагаем здесь не только
замечательный камин, но и совершенно новую, эксклюзивную, декоративную концепцию. Этот камин разрабатывался лучшими французскими инженерами и дизайнерами. В его производстве, в частности, если вы посмотрите, используется большая полукруглая топка с шириной 97 сантиметров, опять же снабженная системой ПАК, и уникальный мраморный массивный камин. Помните, мы с вами говорили о системе ПАК на моделях формата 76 сантиметров с плоским стеклом, которые называются у нас Universe. Так вот, для того, чтобы не путать покупателя, мы с вами будем предлагать точно такие же модели форматом 97 сантиметров с полукруглым стеклом, в которые точно так же будут снабжены системой премиум и системой ПАК. Все те отличия, о которых мы с вами говорили, будут наблюдаться у нас и здесь. Когда мы поднимаем нашу дверцу вверх, у нас происходит легкое, абсолютно бесшумное открывание, как вы видите. И вы можете созерцать, полностью наблюдать за игрой пламени. Кстати, обзорность топки, обзорность огня за счет того, что сам наш замечательный камин, он полукруглый, да, увеличивается. Безусловно. Что интересно для каминов, которые находятся в большом помещении. Облицовка здесь выполнена, как вы видите, из замечательного мрамора Роз Аврора, который используется у нас как основная база. Этот мрамор массивный, он не является наклеенным на бетон, да, что очень часто делают небольшие производители. Ришар Ледров не производит такого плана камины. То, что вы видите сверху, это так называемая каминная плита из мрамора Нуар Маркина. Это черный замечательный мрамор. Естественно, когда вы покупаете камин из минерально-композитного камня или когда вы покупаете камин из цельного мрамора, мы будем сталкиваться с разницей в цене. И хотелось бы просто буквально два слова аргументировать, почему натуральный камень, в частности мрамор, или камень, который у нас установлен на облицовке Церизе, это португальский твердый камень, почему он стоит дороже? Точно так же, как и редкий продукт, какой бы он ни был, он стоит дорого. Для того, чтобы достать небольшой кусок мрамора, фактически иногда приходится разбирать целую скалу, где снимаются большие пласты обычного камня для того, чтобы поступиться к этому благородному материалу, который использовали в своих дворцах и в замках и цари, и кардиналы, и вообще элита современного общества, либо элита прошлых лет. Отсюда и эта ценовая разница. Но опять же, как вы видите, камин выглядит совершенно по-другому, его эстетика поражает. Ну, действительно, невооруженным глазом видно качество обработки мрамора, и нужно учитывать, что это действительно уникальность в первую очередь. То есть такой же облицовки ни у кого не будет, она будет исключительно только у ее обладателя, который ее приобретет. Совершенно верно. Потому что рисунок мрамора точно он так уникален. же, структура дерева, она уникальна. И как раз тот момент, что в мраморе мы будем видеть различные жилки, такие, да, белые прослоечки иногда, он и будет являться этой драгоценностью, он и будет являться этим единственным предметом каминного искусства, который будет стоять именно у вас дома. Мы находимся у камина, укомплектованного каминной топкой Ришар Ледров и Империум 1200. Этот камин снабжен новой топкой, новейшими разработками французских инженеров компании Ришар Ледров. Модель называется Imperium. Она интересна, во-первых, своей обзорностью, естественно, да, тем, что топка у нас является большой, обзорной, формату 1 метр 20 сантиметров, но не только этим. Помните, мы вам говорили, что с точки зрения безопасности и комфорта не может быть никакой экономии. Точно так же и здесь. Мы подумали обо всем. Давайте рассмотрим, во-первых, момент безопасности эксплуатации этой модели. Как вы видите, нету никаких ручек.
ваша топка выглядит красиво, не вычурно, и металл на стекле фактически отсутствует. Что происходит, когда мы поднимаем нашу дверцу вверх? Мы видим с вами один очень интересный момент, что дефлекторы, которые находятся внутри нашего отопительного прибора, всего их там 4, но основной дефлектор из нержавеющей стали и вермикулита, он поднимается вместе с дверцей. Соответственно, открывается у вас прямой доступ к дымовому патрубку. Для чего это делается? Для того, чтобы автоматическое открывание, обычно у нас там шиберные заслонки, здесь же мы увеличиваем отверстие, которое у вас происходит при поднимании дверцы вверх, и тем самым мы не даем возможности задымить помещение. Второй важный момент, на котором стоит заострить внимание, это то, что наша дверца очень легко открывается и закрывается. Вместе с тем мы не используем кабелей на нашем отопительном оборудовании. Почему мы этого не делаем? Потому что кабель, всем известно, со временем начинает постепенно растягиваться. Что же происходит с цепями? Цепи, которые находятся у нас в подъемном механизме, как работали 10 лет тому назад, так и продолжают работать. Однако есть минусы цепей. Это то, что они шумят при подъеме. Что же сделала наша замечательная компания? Мы решили снабдить наше оборудование новой системой подъема дверцы вверх, при котором наши цепи находятся в каналах из нержавеющей стали. В эти каналы также устанавливается кевлар. Кевлар трется о нержавеющую сталь и создает ощущение легкости и отсутствие любого шума. И вы можете сами попробовать, Мария. Это происходит все крайне легко и просто. Да, действительно, очень легкий ход дверки за счет кевларового покрытия. Мы наблюдаем, что там нет классического шамота, нет чугунных плит, и вот находится вот такое внутреннее покрытие темного цвета. Мы сейчас о нем узнаем. Да, давайте поговорим с вами о футировке, которая делается из нового черного шамота. Какие могут быть плюсы у черного шамота по отношению с белым? Они, в принципе, понятны. Когда приходит к вам покупатель, он смотрит на камин, ваш камин выглядит красиво, но он красиво выглядит у вас в магазине. А что же будет происходить с ним дома, когда камин будет действовать? Начнут появляться черные следы. И это, естественно, визуально мешает. Что же делает Ришар Ледров? Ришар Ледров для того, чтобы покупатель как видит топку в магазине, чтобы она точно так же выглядела у него дома, он снабжает свои топки шамотом черным шамотом. Значит, этот шамот состоит из некоторых специальных материалов. Важно сказать тот факт, что он также снабжен оксидом титана, который позволяет нам выдерживать температуру внутри топочной камеры крайне высокую. До такой температуры в нормальном режиме эксплуатации мы просто довести наш камин не можем. И именно этот запас прочности и важен для нас. Именно этот запас прочности, опять же, показывает то, что мы предлагаем нашему покупателю, нашему партнеру качественное оборудование. Я наблюдаю, что здесь нет дополнительных регулировок, то есть есть одна регулировка на подачу воздуха. Расскажите, как она работает? Совершенно верно. А еще скажу, почему нету дополнительных регулировок. Потому что то, что мы обычно делали ручкой клапана байпас или ручкой шиберной заслонки, мы теперь делаем простым подъемом двери вверх за счет как раз системы откидного дефлектора. То есть просто эта вторая дополнительная ручка не нужна. Что же касается отсутствия регулировок, все крайне просто. Видите, мы снабдили наш камин, нашу топку обычным диском. Как только мы поворачиваем наш диск вправо, у нас подача воздуха на горение усиливается. Как только мы поворачиваем наш диск влево, наша подача воздуха уменьшается. Тем самым мы получаем возможность регулировать интенсивность горения, соответственно, интенсивность отопления данной модели.
стоит поговорить о системе «Чистое стекло». Как вы знаете, зачастую на топках система «Чистое стекло» делается одинарной. И в большом количестве моделей, которые существуют на рынке, это просто отверстие над топкой, над стеклом, через которое попадает воздушный поток и омывает стекло, не давая ему загрязниться. На большой топке, которую мы представили здесь, мы сделали не одинарную, а двойную систему «Чистое стекло», так называемую туннельную систему «Чистое стекло». Видите, по бокам у нас будут установлены туннели, откуда будет попадать наш воздух, предварительно нагретый воздух, который подключается с улицы, подниматься по каналам, которые установлены уже в самой двери. И сейчас я вам покажу их. Вот мы делаем открывание дверцы для очистки стекла. И прямо здесь видим наши каналы для системы «Чистое стекло». Видите, они не маленькие, не тоненькие. Все было рассчитано для того, чтобы ваше стекло не пачкалось. И опять же канал, который установлен сверху для вертикальной очистки. То есть получается воздух уже предварительно нагрет, идет по каналам и сверху вниз подается. И сверху вниз подается для того, чтобы ваше стекло, совершенно верно, не пачкалось. Но и этого недостаточно для компании Richard Ledrov. Она также предлагает вам на этой модели не только верхнюю, но и нижнюю систему «Чистое стекло». Кстати, заметили, как легко я открываю дверцу для очистки стекла и закрываю? Это очень удобно. Я думаю, особенно женщины это оценят. Ну, да. Нижняя система «Чистое стекло» в данном случае работает по-другому. Здесь за дроводержателем у вас будет попадать воздух, который будет омывать ваше стекло снизу, не давая тем самым вашему стеклу снизу закоптиться. Это важно для топки больших размеров, потому что удовольствие, конечно, которое будет получать покупатель от использования данной модели, будет непревзойденным. И я наблюдаю, что внутри топки есть отверстие по задней стенке. Это, видимо, вторичный дождик, да? Мы можем называть его вторичным дожигом, можем называть его как угодно. Я же рассказываю о том, что на больших топках формата 1,20 м, где у нас большая кубатура воздуха будет находиться, для того, чтобы увидеть сильный дожиг, нужно будет хорошо эту топку разогреть. Здесь скорее мы можем с вами говорить о комбинировании горения на решетке и комбинировании горения на поде, для того, чтобы максимально эффективное отопление мы получали при минимальных затратах дров и вместе с тем потрясающую обзорность огня. Это здорово, Михаил. Действительно, топка имеет невероятные просто технологии, является очень мощным отопителем с непревзойденным КПД, и я думаю, он будет радовать глаз, этот камин. Ну, просто вызывать чувство счастья, комфорта и невероятного тепла не только снаружи, но и внутри, в сердцах людей. Таранис — это чудо. Если вы хотите как раз получить максимально красивое отопление, да, с системами дожига на стекле, которые мы видим, которые позволяют как раз просто космос. Иметь абсолютно чистое стекло. Стекло, которое мы даже на наших семинарах специально пачкаем и потом при помощи дожига на стекле за счет огненного потока чистим. Я могу вам сказать, что, конечно, этот огненный спектакль не сравнить ни с чем. Стоит рассматривать эту модель для себя как настоящий, уникальный, эффективный отопитель. Ну и, конечно, мне кажется, что каждый человек, который хотя бы раз увидел огонь в топке Таранис, не сможет забыть его никогда. Да, безусловно, я видела этот огонь, правда, не вживую, но я очень впечатлена и с удовольствием буду советовать покупателям эту топку. То есть эта топка все-таки предназначена для домов, которые имеют уже основное отопление. И, то есть основное отопление не является первостепенной задачей, но за счет тех технологий, которые внедрила фирма Supra в эту топку, вы получите просто невероятное удовольствие. И опять же минимальные затраты, потому что не в каждом регионе есть огромное количество дров, например. Да, и в тех регионах, в которых дров немного, есть опять же задача их экономить. А вместе с тем за игрой пламени хочется понаблюдать
В этом-то интересна топка Таранис. За счет чего? За счет того, что, давайте задумаемся, в минимальном режиме своей работы мы можем снизить потребление дров до 300 грамм дерева в час. И при этом мы будем наблюдать с вами пламя. Мы не будем находиться с вами в режиме, так называемом режиме тления. Нет, мы будем наблюдать красивый, полноценный огонь со стабильной динамикой. Находимся у стенда компании Dimplex, которая производит электрокамины высочайшего качества. Отличие этой компании и их продукта в том, что они внедрили систему Optimist. И мы, смотря на их камины, видим буквально настоящее пламя. И многие очень путают, и кажется, что это действительно настоящий огонь. На самом деле это не настоящий огонь. Туда заливается в нишу вода, он является парообразователем, и также создается эффект горения настоящего живого огня. То есть, к примеру, если у вас квартира, а не дом, и вам очень-очень хочется камин и видеть настоящее пламя, то это решение именно для вас. Решение для квартир, где вы можете установить камин без подключения, конечно, дымохода. Мы сейчас находимся у стенда компании, которая выпускает электрокамины под торговой маркой Alex Baumann. В этот раз они представили на выставке новые модели в разных цветах дерева. И одна из них — это Tango Premium Style под Panoramic 25. Очень красиво смотрится в белом дереве. Мы его обязательно поставим к нам на выставку в магазин. В этом году компания Alex Baumann представила новые топки, которые футированы уже темным шамотом. Достаточно интересные, которые мы тоже будем представлять в нашем магазине. И также, по большому секрету, компания Alex Baumann разработала электрокамин, который по технологии очень схож с электрокаминами компании Dimplex. У них также есть парообразователь и реальное горение пламени. Но ценник такого электрокамина будет ниже, он будет порядка 35-38 тысяч рублей и будет очень интересен нашим покупателям. Мы обязательно его представим в наших магазинах, примерно в начале лета этого года. Это Бельгия. Значит, да, фирма существует порядка 15 лет. Значит, сам хозяин в прошлом конструктор промышленных роботов. То есть знает материалы, знает технологии.